У меня вопрос по семье Януковича. Вот новость. Источник из правоохранительных органов России, который говорит Интерфаксу, что только ордер Интерпола является законным основанием для задержания человека, объявленного в розыск у себя на родине. А такого на сегодняшний день не существует в природе. Правда не существует? Могу вам ответить. Я как раз вот пока была информация, открыл справочку, которую мне прислал начальник бюро Интерпола, господин Неволя. Ситуация вся следующим образом. Интерпол, международная организация, у нее есть устав, в соответствии с которым она работает. Там есть вторая, третья статья устава, в которой указывается, что Интерпол вне политики, вне конкуренции. И Интерпол, когда видит, что дело касается политических преследований, ну, могу сказать, что за последние 50 лет в Африке, ну, две сотни диктаторов хотели съесть вторую, две сотни диктаторов искали друг друга. Интерпол, так сказать, относится очень чувствительно, когда дела касаются политики. И у них есть такое понятие, что документы изучаются. Только вот срок изучения документов, когда дело касается розыска политических лидеров, не установлен. Также, например, Интерпол не разыскивает людей по статьям государственная измена и шпионаж. Потому что под такую статью при желании можно подвести любого политического противника. Вот. В отношении Януковича моя личная позиция и позиция министра это то, что Россия давит на Интерпол точно так же, как она давит на БСЕ, используя свои коррумпированные связи в коррумпированных органах стран. И таким образом, осуществляя такое давление, мы не видим продвижения вперед. В то же время Россия пыталась объявить Яроша, пыталась объявить Коломойского, Вакова в розыск. Так вот, Интерпол отказал как раз по той же самой причине, потому что считает эти э, действия совершенно политически мотивированы. Но есть маленькая разница. Э, Яроша обвиняли в том, что он публично призвал к восстанию на Кавказе, но только не показано, где он призвал, когда он призвал, и даже видеозаписи, которая якобы где-то была показана на российских каналах, не показана. Э, Коломойского обвиняют постоянно в каких-то там массовых там, убийствах, непонятно где, непонятно как, Авакова там еще тем более непонятно в чем. А вот Януковича обвиняют в вполне конкретной гибели людей в центре Киева. Министр внутренних дел Захарченко в том, что милиционеры и работники СБУ расстреливали людей из стабильного оружия. То есть эти, так сказать, преступления были видны всему миру. Я другого объяснения, кроме как политической мотивированности действий Интерпола, просто не вижу. Я считаю, что нужно сейчас нашему Министерству иностранных дел вместе с нашими активистами в Европе походить до, вплоть до пикетирования организации э, штабного квартиры офиса в Лионе. И надо этот процесс поднимать. Я думаю, сейчас мы этим займемся, потому что это действительно наподобство.